а кто меня попросил? Я вас сейчас А кто вы? А кто вы? Я? С милицией. Зачем А? Как зачем? Мне законом дозволено снимать, я снимаю. Вы мне будете мешать снимать?

Кто, Кто данное, вам дал разрешение момент, снимать? Я работник милиции. И Я снимаю. Так иди в милицию снимай. Чего? Да что ты сюда пришел снимать? Вот туда. Да, да ты попроси, чем можно ну, снимать. Камера, ну камера вперед, давайте. Катя. Вы понимаете, что Все, все. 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 Колбаса, потом все. Это все, ребята, оттуда. Положите все это туда. Да, Группа документования. Я думаю, спустите вот, сюда. Спустите сюда и документуйте. Вы... Что так стояло, взяли Зачем вы это брали поесть? Вот это то, что стояло. Валер, вот что, есть нечего? Я же Ни, спрашивал. Нечего было вообще. Мы я сюда приехали, ну, а выпускать не, не получалось. Что выпускать их. не было? Так что, надо брать ну, чужие устояла. продукты? Какая ну, разница? Мы... Ну, да, Какая да. разница? Вы чего, ребята? Ничего себе ошибочка у вас. А что вы представляете с этим деградационным бюро? Я не представляю. Ну, ваши люди. Не знаю, если ними разберусь еще, почему а не не они... я заявляю при всех. Вы мне представьте, как глав, э, представитель антикоррупционного комитета, Нет, по Киевской, не анти комитета, а комитета, комитета Киевской области. антикоррупционного комитета. Да. Вы мне представились. Коррупционного Киевской области. Да. Какое вы имеете отношение вы общественная организация? Подождите, общественная организация. Вы мне об этом не говорили. Там вы не знаете, что, одно антикоррупционное бюро существует сейчас на данный да, момент. Да, вы знаете, их много. К сожалению, Нет, их реально очень одно, много, реально которое реально работает, а все остальные ну, полевости. А вы почему? помогаете это делать. Вот этими висками вы я? помогаете это делать. Ваши люди. Вы в ответе за тех людей, вы, я сюда пришел сказали, я вы сказали, да вы зашли подождите, с этой организацией я... для охраны людей вот сюда. Охрана... Я вам сказал, так, что так, это общественная организация. Так а скажите вашу версию. Что-что? Вы, вы услышали, что здесь что происходит? Нет, я услышал, мне ребята позвонили, сказали, что вот э, пришла информация, что э, бесхозный дом, возможно мародерство там, и так далее, и так далее. Mm -hmm. да? э, ребята приехали обеспечить безопасность. Потом позвонил мне вот человек, э, представитель громадской чего? Чтобы вы носили отсюда вещи? Ну, подождите, я вам еще раз повторяю. Я лично об да, этом это узнал постфактум от ребят. Я услышал, что якобы дом там пришла информация, что дом то ли королевский, то ли я не знаю, чей это дом, да? И возможно грабеж и мародерство. А ребят вашей организации, да? Нет, не с моей организации, да. Просто от людей, да? Это не моя организация, да? купили на рынке, да? Я не знаю. Позвонили, представились антикоррупционное бюро. Позвонили. Человек мне. Значит, Олифер Юрий Николаевич. Олифер. Дальше фонарь сильно ярче Я же не бачу просто. А здесь есть есть их все телефоны. Алло, Юра, я перед. Кто следующий? Я. Что я заявил? Вы сказали, что ви корівний антикорупційно. Да, ваші люди. О! Ваші люди. Это представники антикоррупционного комитета Киевской области. С чем это подтверждается? Вот, Записью но... телефона. Мой телефон на прослушке. Может, послушаем? Я понял. Мы? И мой на прослушке. Теперь сними чем эти люди подтвердили? Да хлопцы, по я свои. я не знаю, хлопцы, эти их что это такое? Кем вы представляете? Ну как никем никто не представлял? А почему я сейчас должен за это отвечать? За то, что вы их представили с кем-то. А я должен за это отвечать? Вы силовая, силовая структура, Какая силовая структура? Какое вы имели право сюда заходить? С чем? Мы не заходили, мы а заходили. Кто заходил? Мы заходили за старшими, и все. С вы какими, с старшими? Мы как силовая структура были. С какими старшими вы заходили? Подожди, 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 подожди. Стой, стой! Пульты вот от этих ворот. Мы просто взяли, чтобы они не потерялись. Вот он, здесь и это от э... ворот. Вот от этих ворот, да. Это все новые пульты, они даже могут еще без батареи Да, то есть мы ними даже не пользуемся. Это, это фор... было у меня в руках, я только что-то положил сюда струк со своих. Позор. Что кто-то решил сюда зайти, а мне отвечать за это. А, это Еще есть один номер. Да, вот это я нашел на другой. Да, видишь? Упало. Посветите, пожалуйста, потому что упало. Не да. просто посветим. Можно? снимите. Да, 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 Где? Да, Дед. да, я уволь да. Номер машины совпадает, властник. Где документы? Властник у нас Кто властник машины? Тогда документы на да, Там все нет, совпадает? Номер да. совпадает. Да. Данный ваши да. есть? Его а, данных да нет. Нет. Даже а, даже а, Значит, не надо. Значит, можно выпускать. Машина выпускается. Просто ховал. Хорошо, как бы ты просто сховал. Это, это гаиф давай. Это не вам. Это Израиль нашел это три номера на дороге. Привез их сюда. И и что я их не имею права с собой возить или что? Вся машина открыта. Они стояли у меня на, на машине или что? Коробка открытая. <связь> Скорее всего, там что-то было. Коробка открытая и пустая. Полностью. Вот остаются только кошелек открытый, полуоткрытый. Пустой. И полностью пустой. То есть. Это музыкальная шкатулка. Здесь должны быть какие-то драгоценности, еще что-то. Нет, так расскажите, что-то по поводу медведя просто слышно. Приехал сюда, приговорил. А? А чем он? Что говорили, что милиция берет под охрану данный объект. О, ну. так мы же вот, э, с уважаемым человеком а разговаривали, с... то же самое. Ну вы не... Подождите, а то, что мы сотрудничаем, да. да. Ребята, когда несколько раз меня, я этих ребят знаю. Я же не говорю, что их не знаю. Подождите. Несколько раз обращались ко мне. Мой телефон. А, смотрите, но ну, гарантия безопасности сотрудников да. милиции, которые сказали, то... здесь, никто вы... не давал. Представник антикоррупционного комитета по Киевской области, это ваши люди. Это я его Покажите знаю. ваше посвящение. Антикорупцій? Да, в мене писав. немає антикорупційного. Але ж показували. Не, у мене ж не... О, Сергій показував, який каже, що зараз його Так Подождіть, не... хто, хто показує. Ваше у мене... посвідчення. От у мене... Та ні, у вас було не таке. Ні, от у мене моє воєнне. І все. В целях, чтобы не было, вот поскольку видите сегодня, как накладывали все какие-то удостоверения, показывали бюро и путали. Давайте вы на формате своего громадской организации, вы можете, ну вот, или название поменять, или просто не фиксировать его, потому что это манипуляция. А, понимаете, вот, на, потому что руководство милиции, здесь сегодня говорит, что вы, лично вы представлялись, да, представителем областной там, службы. Это не союз громадских Вот с этого будем, я с этого начинал. Именно так и было. Все, вот это у меня такая к вам просьба. Именно а так ты... и было. Саша, а как же? Все, вот это будет правильно. Все, тогда маленькой командой. Тем более, команды, Саша, тем более кто деньги. бы как не представлялся, а это легко проверить. Кто бы как не представлялся, это легко проверить.